Я хотел, чтобы мы открыли сейчас с вами Библию, Евангелие от Иоанна, 21 глава, с 3 стиха. Мы прочитаем с вами с 3 по 6 и с 10 по 11 стихи. Симон Петр говорит им: «Иду ловить рыбу». Говорят ему: «Идем и мы с тобою». Пошли и тотчас вошли в лодку и не поймали в ту ночь ничего. А когда уже настало утро, Иисус стоял на берегу, но ученики не узнали, что это Иисус. Иисус говорит им: «Дети, есть ли у вас какая пища?» Они отвечали ему: «Нет». Он же сказал им: «Закиньте сеть по правую сторону лодки и поймаете». Они закинули и уже не могли вытащить сети от множества рыбы. Из 10 стиха. И Иисус говорит им: «Принесите рыбы, которую вы теперь поймали». Симон Петр пошел и вытащил на землю сеть, наполненную большими рыбами, которых было 153, и при таком множестве не прорвалась сеть. Аминь. Amém. Louvado seja o Senhor. Vamos orar ao Senhor. Давайте помолимся Господу. Senhor Deus, nós glorificamos o Teu nome, Senhor, Господь, мы прославляем Твое имя pela operação do Senhor, meu Pai, do nosso meio, nas igrejas, Senhor, de Samarcã, de Kiev. за Твое действие, Господь, среди нас, среди церквей Самарканда и Киева. Te agradecemos porque o Teu Espírito Santo tem realizado uma grande obra. Благодарим Тебя за то, что Твой Дух Святой совершает великую работу. A cada dia estamos enxergando que o Senhor tem salvado vidas, concedido dons espirituais. Каждый день мы видим, Господь, что Ты спасаешь новых людей и даешь духовные дары. E nós estamos felizes na Tua presença. И мы счастливы в Твоем присутствии. Senhor, nos dá graça nessa mensagem, a compreensão dela. Господь, дай нам благодать в этом послании, чтобы понять его. Oramos em nome de Jesus. Мы так молимся во имя Иисуса. Amém. Аминь. Amados irmãos, nós vamos falar sobre alguns assuntos interessantes hoje, uma mensagem que vai ter até o pastor Ricardo, que já está entrando, me falou que vai contar uma experiência que ele teve na evangelização em Brasília. E nós vamos hoje falar sobre evangelização. Сегодня мы поговорим с вами об таком теме, как евангелизация. Пастор Рикардо также поделится еще одним свидетельством. A evangelização está muito ligada à graça do Senhor. И евангелизация очень связана с благодатью Господа. Por quê, amados? Почему, возлюбленные? Porque o Senhor, ele nos salvou pela graça e nos capacitou para evangelizarmos. Потому что Господь нас спас своей благодатью и наделил способностью евангелизировать. Então, neste período da igreja, especialmente nesse tempo final da igreja, o propósito do Senhor é salvar muitas pessoas. И в этот период церкви, особенно это последнее время, цель Господа — спасти много людей. Os irmãos percebam que antes de Jesus subir aos céus, ele falou várias orientações, dentre elas, de evangelizar em todo o mundo. И вы помните, наверное, прежде чем Господь Иисус пошел на небо, вечность, Он дал некоторые ориентации, руководство в отношении евангелизации по всему миру. E isso a igreja tem feito em nossos dias, né? A igreja, não estou falando de denominação, estou falando da igreja fiel, ela tem pregado o evangelho por todo o mundo. И сегодня эта церковь и делает, она проповедует Евангелие по всему миру. Louvado seja o nome do Senhor. Да будет прославлено имя Господа. E ainda mais com a multiplicação da ciência, né? Por exemplo, hoje podemos ter um culto no mesmo espírito, na mesma comunhão, tão distantes fisicamente um do outro. И сегодня, даже благодаря технологиям, которые развились, мы можем иметь служение с людьми, которые физически очень далеко находятся друг от друга, но при этом быть в одном общении, в одном духе. O Senhor, ele compara a evangelização na Bíblia, muitas vezes ele compara com a pescaria. Очень часто Господь сравнивает евангелизацию в Библии с рыбалкой, словом рыбы. Ele próprio falando, né, quando chamou ali os seus discípulos, falou assim, ó, vinde após mim, que eu vos farei pescadores de homem.
Он говорил ученикам своим: «Следуйте за мной, и я сделаю вас ловцами человеков». Então, o propósito do Senhor foi sempre salvar vidas e o Senhor sempre comparou também a evangelização com a pescaria. Цель Господа — это спасать людей всегда, и Он сравнивает евангелизацию с ловлей рыбой. Essa passagem que nós lemos, ela fala inicialmente de uma pescaria frustrada. И тот текст, который мы с вами прочитали, он говорит о рыбалке, которая была как бы, ну, потеряна, что ли, без руководства, без направления. Pedro já tinha passado a noite toda pescando, juntamente com mais alguns outros, e nada tinha pego a noite inteira. И Петр, он всю ночь ловил рыбу, да, с другими учениками, и ничего не поймал за всю ночь. Foi quando o Senhor deu a ordem: lança a rede do lado direito do barco. До того момента, пока Господь не дал указания забросить сети с правой стороны лодки. E puxaram ali uma grande quantidade de peixes, que até mesmo tiveram que ter ajuda de outros barcos para poder puxar aquela grande quantidade de peixes. Да, и когда они достали эту сеть, там было очень большое количество рыбы, да, и даже другая лодка понадобилась, чтобы помочь привести эту всю рыбу. Foram 153 grandes peixes. И там было 153 больших рыбы. Tem muito ensino aí para nós, né? Это очень сильно учит нас, многому учит. Primeiro que a pesca frustrada é a evangelização sem a direção do Senhor. Первое — это то, что вот такая рыбалка, которой ничего мы не сможем ловить, это когда евангелизация без руководства Господа происходит. Pedro teve a iniciativa: vou pescar, У Петра была инициатива: я пойду ловить рыбу, e não apanhou nada. и ничего не поймал. Mas quando o Senhor dirigiu a pescaria, Но когда Господь направил эту рыбалку, управлял там, os peixes que deviam ser pegos foram pescados. рыба, которая должна была быть поймана, и она была поймана. O segredo não está na habilidade do pescador, И секрет здесь не в способностях рыбаков, nem da sua experiência com a pesca, в том числе и не в опыте в прошлом рыбалки. mas o segredo está em ouvir a voz do Senhor e colocar em prática, e o resultado será uma grande pescaria. Но секрет в том, чтобы слышать голос Господа и практиковать это, делать это, и тогда будет большой улов рыбы. E percebam que eles contaram os peixes. И посмотрите, они посчитали даже рыбы, сколько они словили. E nós, amados, quando evangelizamos, nós devemos considerar todos os peixes, assistir todos os peixes. И когда мы с вами евангелизируем, важно, чтобы мы учитывали каждого человека, да, послужили всем, каждому. Nós não fazemos, por exemplo, comparando o peixe com a pessoa que chega à igreja e se converte, nós não fazemos acepção de pessoas. И мы не делаем, когда человек, например, приходит в церковь, обращается к Господу, мы не делаем, мы не смотрим на лицо человека. Quem faz essa seleção é o próprio Espírito Santo e não nós. И тот, кто делает вот это разделение, отделение, это именно Дух Святой. Então ali, Pedro pegou todos os 143 grandes peixes e ali teve ali uma grande pescaria. Таким образом, они забрали всех этих 153 рыбы, да, это был большой результат вот этой рыбалки. Essa pesca com rede é uma pesca, é evangelização da igreja como um todo, corpo. Эта рыбалка с помощью сети, это говорит о евангелизации всей церкви, евангелизации тела. Por exemplo, nesse mês de setembro, nós estamos orando por evangelização. Например, мы в церкви в этот месяц, в сентябре, молимся за евангелизацию. Todas as nossas igrejas, certamente os irmãos também. Все наши церкви, также братья и сестры, все. E essa primeira semana, o Senhor orientou evangelizar familiares.
И на этой первой неделе Господь дал нам руководство, чтобы евангелизировать родственникам в семье, семьям. Isto é um exemplo de uma pesca direcionada. Это пример рыбалки, которая управляема, направляема Господом. O senhor falou, eu quero salvar famílias. Lança a rede do lado direito. Faz aquilo que eu estou mandando. Certamente o senhor vai salvar familiares. Господь сказал: я хочу спасать семьи, родственников, бросьте сесть по правую сторону. И, конечно же, будут родственники спасаться в этом случае. É uma pescaria com muito êxito, né? Это очень точная рыбалка, да, с результатом. Mas também, amados, além dessa direção geral, o Senhor ele tem nos dado revelações em relação à evangelização. Но также, помимо общих указаний Господа в евангелизации, Господь также дает нам откровение еще в евангелизации. Por exemplo, quando a igreja sai para uma evangelização na rua, a nossa experiência no Brasil, até mesmo em outros locais, é que Deus tem falado até mesmo das pessoas que nós vamos encontrar. Например, когда мы идем на улице, чтобы евангелизировать в разных частях Бразилии, Господь дает нам такой опыт, что Он говорит о тех людях, которых мы встречаем на улице. Isso tem sido uma grande experiência para nós. И это очень большой опыт, большие переживания для нас. Por exemplo, até na região que eu moro aqui, agora está com um pouco de restrição em relação à aglomeração de pessoas na rua. Nós fizemos, tem mais ou menos aí uns 11 meses atrás, uma evangelização na rua muito grande. И у нас здесь, вот где я живу, здесь у нас есть некоторые ограничения по собранию людей на улицах, по их количеству. И 11 месяцев назад мы сделали большое такое собрание, провели. E eu me lembro que antes de sairmos, o Senhor mostrou os dons espirituais a respeito de várias pessoas que iríamos encontrar no caminho e todos os dons se cumpriram. Я помню, что перед тем, как мы вышли на улицу, Господь дал много даров о тех людях, которых мы встретим на улице. И так и произошло, дары исполнились, мы встретили этих людей. E o detalhe é que naquele mesmo dia da evangelização teve um culto à noite e tinha ali um grupo de pessoas que o Senhor tinha mostrado que estariam no culto à noite, receberam o convite e realmente estavam no culto. И также у нас потом вечером было служение евангелизационное, и те люди, которых мы встретили, они были на служении. Господь также показывал, что эти люди пришли на служение евангелизации в церковь. Nos marcou naquela evangelização um dom que o Senhor falou assim, ó, vocês vão sair da igreja e na rua ao lado vão passar rapidamente, cantar um louvor e voltar para a igreja. И один из даров, который нас сильно коснулся, это было то, что Господь сказал, что вам нужно выйти из церкви, быстро пройти по улице, поя хвалу, петь хвалу, да, и вернуться в церковь. Aí o Senhor falava assim, porque lá vai ter um homem necessitado que vocês vão abordar ele e ele será salvo. Потому что Господь сказал, там будет человек, вы его встретите, который нуждается, и я хочу, чтобы он был спасен. E quando nós saímos, naquele dia, era verão na época, né? Tava sol, então tem um campo de futebol americano aqui perto, estava muito cheio de gente na rua, uma multidão de pessoas. И когда мы вышли, это было лето в то время, и там был такое футбольное поле, и очень много людей было, и мы проходили мимо этого места. E nós saímos cantando, continuamos, passamos no meio da multidão cantando e clamando, Senhor, cumpra esse dom, porque esse dom, nós estamos por aqui, porque o Senhor revelou. И мы проходили мимо этих людей, пели хвалы и молились, и prосили Господь исполнить этот дар, потому что мы по причине этого дара здесь проходим сейчас. E nós já estávamos voltando para a igreja quando um homem gritou do outro lado da rua, ergueu a mão e gritou, pedindo ajuda. И вот мы уже возвращаясь в церковь, вдруг услышали, как один человек с другой стороны улицы кричит нам, помашет рукой и зовет нас. E ele falou assim, vocês são evangélicos. И мы встретились с ним, и он говорит нам, вы евангельские христиане.
Aí ele Спросил. falou assim: eu preciso de ajuda, porque a minha filha está muito enferma. И он продолжил, мне нужна помощь, потому что моя дочь очень больна. Oramos por ele e o convidamos para o culto à noite. И мы помолились за него и пригласили его на служение вечером. E ele foi à noite. И он пришел вечером. Até a nacionalidade dele, ele era português de nascença. И он даже был по рождению португальцем. E aquela passagem ali foi para alcançar aquele homem. И то послание, которое было, оно было для того, чтобы достигнуть этого человека, чтобы он принял. Isso é um exemplo. Tiveram vários outros sinais durante essa evangelização. И это один как пример. У нас еще были другие знамения, вот такие, в течение этой евангелизации. Então, o segredo desse tipo de atividade é ouvir a voz do Senhor. Итак, секрет вот типа этой активности, как евангелизация, это слышать голос Господа. O pastor Ricardo vai contar uma experiência que ele teve lá em Brasília também. И пастор Рикардо также расскажет свидетельство, которое у него было в городе Бразилия, это столица Бразилии. Minha irmã Gebratia, a nossa evangelização, ela aconteceu a uma cidade pequena, muito simples, a 50 quilômetros de Brasília. Наша евангелизация, она прошла в небольшом городке в 50 километров от столицы Бразилия. E participaram os pastores, jovens, obreiros, senhoras, crianças, e fomos nas ruas tocando louvores e distribuindo convites. И мы участвовали молодежь, участвовали сестры, пасторы, труженики. И мы пошли тогда на улицы, пели хвалы и раздавали людям вот такие буклеты евангелизационные. A gente ia pelas ruas, eram ruas de casas simples, só casas térreas, muito simples, ia pelas ruas cantando louvores e também orando pelas pessoas dentro das casas que deixavam entrar. И мы проходили мимо также домов, там были очень простые дома, такие небольшие домики, и если люди позволяли, мы заходили и молились там за людей в этих домиках. Dos pastores não chegou a tempo por causa do trânsito, ele ficou preso no trânsito e chegou depois que a igreja saiu para evangelizar. И один из пасторов приехал не вовремя к этой евангелизации, потому что он застрял в пробке, и он опоздал, потому что уже церковь пошла уже евангелизировать вся в этом городе. E ele chegou na igreja, um obreiro estava lá e falou assim: pastor, os irmãos já saíram, é só você descer essa rua aqui que você vai encontrar com eles. И он пришел в церковь вот в этом городке, и брат сказал в этой церкви, что церковь уже ушла, вот если вы хотите встретиться с ней, вы идите вот по этой улице. Era noite e o pastor então foi a pé, porque estávamos perto. И это был уже вечер, и пастор, он шел пешком, потому что там было недалеко. Pavel, apesar de estar perto, ele estava até ouvindo os louvores, mas ele se perdeu no caminho. И несмотря на то, что это было близко, он даже слышал, что хвалы поются где-то недалеко, он потерялся, он не смог найти церковь, встретиться с ней. E depois de um tempo ele ligou para nós: pastor, onde é que vocês estão? Eu estou aqui perdido, não consigo achar. Não, é só você desce a rua direto, nós estamos aqui. И тогда он начал звонить нам, говорит, я вот вас еще не могу найти, где вы находимся? А мы ему говорим, мы здесь недалеко, вот прямо на этой улице. Ele não encontrou. И в итоге он все равно не мог найти нас, встретиться с нами. E ele falou: desisto, vou voltar para a igreja. И он тогда сказал, все, я тогда возвращаюсь просто в церковь. Quando ele voltava pela igreja, para o caminho da igreja, vinha do lado oposto em direção a ele um jovem. И когда он уже возвращался обратно в церковь, он встретился с одним молодым человеком. Então ele abordou o jovem e entregou para ele um convite. Posso entregar um convite para ir para a igreja? И тогда он подошел к этому молодому человеку и сказал, можно ли тебе отдать вот приглашение в церковь на служение? Aí o jovem perguntou: você é pastor? А молодой человек спрашивает, ты пастор? Sim, eu sou pastor. Он отвечает, да, я пастор.
E esse jovem sentou no meio-fio na calçada, né, Pablo? E começou a chorar, chorar, chorar. И тогда молодой человек, он сел на бордюр дороги и начал плакать, плакать, очень сильно плакать начал. E o pastor perguntou: por que você está chorando? Seu? И тогда пастор спрашивает, почему ты так плачешь сейчас сильно? Ele falou: pastor, tá vendo aquele viaduto ali na frente? Eu ia me jogar debaixo do primeiro carro que passasse ali. И он говорит, пастор, вот видишь, вон тот мост, я хотел идти туда, чтобы спрыгнуть с него, как бы покончить Irmão, с собой. irmãos, ele queria tirar a própria vida. То есть он хотел покончить с собой в этот E o pastor: момент. não, não faça isso, nós vamos orar aqui agora. Ele orou por esse jovem. Но пастор говорит, нет, не делай этого, давай помолимся, помолюсь за тебя, помолился. E assim que ele terminou de orar, o telefone do jovem tocou. И когда он закончил молиться за него, вдруг зазвонил телефон этого молодого человека, Ele atendeu, era a mãe dele desesperada. и он ответил, и это звонила его мама, которая была полностью в таком безнадежном состоянии, расстроенной очень. Meu filho, onde você está? O que está acontecendo? Por favor, me fala. И она говорит ему, сын мой, где ты? Что происходит? Скажи мне, что с тобой? Está tudo bem, mãe. Eu estou aqui com o pastor. Ele até orou por mim. А сын отвечает, все хорошо, мама, со мной, я здесь вот с пастором, он помолился за меня. Então o pastor falou: posso falar com a sua mãe? И тогда пастор сказал, я могу с твоей мамой поговорить? Ela passou o telefone, o pastor: ô, minha senhora, está tudo bem, nós já oramos por ele. E eu estou agora levando ele para a igreja. Nós vamos fazer uma glorificação. A igreja estava voltando. Nós vamos glorificar o Senhor lá dentro da igreja. A senhora está convidada também. И тогда он сказал, я здесь с вашим сыном, мы сейчас пойдем на служение, будем прославлять Господа, потому что церковь уже возвращалась с евангелизацией, и вы тоже приглашаетесь, приходите тоже на служение. É porque ia ter um culto lá, né, Pablo, para finalizar a evangelização, né? Мгм, Потому что в конце евангелизации всегда проводится служение, да, вот в церкви после евангелизации. E a senhora falou: mas pastor, eu estava em casa, eu saí de casa, eu estou de bermuda, mal vestida, toda descabelada. Но женщина говорит, мама, пастор, ну я вот здесь дома, я так плохо одета, там в шортах, у меня плохая прическа. E também a minha religião é outra, eu não sou dessa religião cristã. И также моя религия христианская, она другая, я из другой религии христианской. E o pastor falou: não, minha irmã, a senhora vai, porque nós vamos falar de Jesus. Vai do jeito que a senhora está, por favor. Но пастор говорит, нет, нет, приходите, приходите, в каком вы виде сейчас, мы будем говорить об Иисусе, это важно. Então o pastor foi, o jovem foi com ele, a mãe também apareceu lá no culto. И таким образом пастор с молодым человеком пошли на служение, и мама молодого человека тоже пришла на служение. Logo depois a igreja chegou e nós começamos o culto para glorificar o Senhor. Пришла как раз церковь с евангелизацией, и началось служение прославления Господа. E havia muita alegria por parte da igreja, muita alegria. И у церкви была большая радость, церковь очень сильно радовалась на служении. E o pastor que chegou atrasado, ele estava dirigindo o culto. И пастор, который был опоздавший, да, он вышел к кафедре, на кафедру. E quando terminou, ele chamou mais dois irmãos para orarem pela família. И когда закончилась его часть, да, служения закончилось, он подозвал двух братьев для молитвы. E quando foram orar pela família, o Senhor começou a falar em mensagem profética, em língua estranha e interpretação. Eles oraram pela mãe e filho, pastor. Eles foram orar pela família e o Senhor começou a falar por meio da língua estranha e a mensagem profética, né? Houve uma interpretação de línguas também Essa oração foi geral para a pela família, para a família do jovem que ia se matar. Мгм. Да, и они начали молиться тогда, помолились вместе с братьями за семью
их, да, за маму, за сына, и Господь начал давать дары, и было истолкование языков. O Senhor falou que amava aquela família, que estava preservando, e o Senhor deu promessas para a família. И Господь сказал через истолкование языков, что Он любит их, и что Он их сохраняет, и дал им также обетование. Então, o pastor que estava assistindo o jovem perguntou para a mãe dele: A senhora entendeu o que Deus falou aqui? И тогда пастор после этого спросил у мамы молодого человека, все ли было понятно ей, что сказано было Господом. E ela falou: Entendi perfeitamente, pastor. Foi essa Она a ответила, experiência. я полностью все поняла, пастор. Amém, né? Такое Glória a Jesus. свидетельство. Amém, querido? Amém. Que experiência boa, né? Louvado seja o Senhor pela salvação dessa família. Какое чудесное переживание. Слава нашему Господу за спасение этой семьи. E foi uma assistência completa. Inclusive, eles foram até o culto e receberam assistência. И тут было полностью вот служение евангелизации, да, совершилось для них, потому что они пришли на служение и получили еще молитву и дары также духовные. Mas além dessa pescaria coletiva, nós temos a pescaria individual. Но кроме вот этой групповой евангелизации, когда мы все как церковь, есть еще личная евангелизация, да, личная рыбалка. São pessoas que muitas vezes o Senhor coloca nos nossos caminhos. То есть это люди, которых Господь как-то приводит на наш путь, да, сводит с нами. É um colega de trabalho, Например, это сотрудник на работе вашей, é um vizinho, сосед. às vezes é uma pessoa lá de um restaurante que você almoça. Может быть, человек из ресторана, где вы обедаете. E o Senhor ele vai dando oportunidades e nós precisamos estar sensíveis à voz do Senhor para entender o tempo de evangelizar, não perdermos aquela chance. И нам нужно быть чувствительным к Духу Святому, чтобы не потерять ту возможность, которую Господь желает нам дать, чтобы евангелизировать этим людям. O próprio Senhor Jesus falou para Pedro, né? Pedro, você vai lá e pesca o primeiro peixe que subir com anzol e traz aqui, pega uma moeda que vai estar dentro dele. Сам Господь сказал Петру, также в Евангелии, Петр, возьми удочку, да, и споймай рыбу, и там у нее будет монета. O senhor direcionou a Pedro, por exemplo. Repita, por favor, pastor. O Senhor direcionou a Pedro. Ele direcionou a vida de Pedro. То есть Господь, Он направил здесь жизнь Петра, да, лично его направил. E detalhe, né? A moeda dentro do peixe, lógico que tinha ali um contexto naquele texto, mas o novo convertido, ele carrega dentro de si uma experiência, acrescenta valores à nossa fé. И вот эта монета, она говорит о ценности, да, которой Господь дает новообращенному, тому, которого достается, да, ловится вот эта монета, ценность Quando спасения. você fala do Senhor para alguém, ela se converte, a sua fé do evangelista é edificada. Господь говорит, что, por favor, pastor, ainda uma vez. Quando você fala do Senhor para alguém e ela se converte, a própria fé do evangelista, aquele que convidou, é edificada. Entendi. Когда ты сам говоришь о Евангелии, говоришь Евангелие другим людям, твоя вера лично, она растет, она возрастает. Это означает, это монета, которую получил Петр. Bom, e nós vamos já encerrando essa mensagem. Eu quero falar para os irmãos mais um detalhe aqui. И заканчивая это послание, я хочу еще одну деталь сказать братьям и сестрам. Quando o Espírito Santo foi derramado no Pentecostes, há 2000 anos atrás, Когда Дух Святой был излит в Пятидесятницу 2000 лет назад, iniciou-se um período que chamamos período da graça. начался период, который называется периодом благодати. E esse período da graça ele vai se encerrar no dia do arrebatamento da igreja. И этот период благодати закончится в день восхищения церкви. É como uma porta que o Senhor abriu no céu, que após o arrebatamento ela vai se fechar. Это как дверь, которую Господь открыл на небесах, и после восхищения церкви она закроется.
Então, quanto tempo temos, pastor, para evangelizar? Итак, сколько времени мы имеем для того, чтобы евангелизировать? Não sabemos, mas nós sabemos uma coisa, que Jesus está às portas para buscar a igreja. Мы не знаем точно, но мы знаем одну вещь, что Господь уже при дверях, чтобы прийти за своей церковью. Amém, queridos? E encerrando, eu vou contar uma experiência aqui também de uma irmã que ela fez uma pescaria individual, já para a gente encerrar o culto. И также в завершение я хочу рассказать одно свидетельство сестры, как вот личная евангелизация, личная рыбалка. Ela descia do prédio que ela morava todos os dias no mesmo horário porque ela trabalhava. E sempre com ela tinha um senhor que no mesmo horário pegava o elevador. Она, получается, жила в доме, да, и в одно и то же время она спускалась с этого дома, да, и также человек тоже был, который жил в этом доме, он тоже на лифте спускался в это время. E ela todo dia entrava, respeitosamente, bom dia para o senhor, aquela situação bem formal, e foi assim durante até mais de um ano. И она его встречала, как бы приветствовала, доброе утро вам, как обычно, формально, и это в течение года происходило все время. Está encerrando já. Então, ela sempre encontrava aquele senhor naquele elevador, todos os dias. То есть каждый день она встречала этого человека в лифте, каждый день. Aí um dia o Senhor falou para ela: fala do Senhor Jesus para ele agora. И однажды Господь ей сказал, этой сестре, расскажи об Иисусе ему сейчас. Aí ela ficou pensando: Senhor, mas eu nem conheço esse senhor, eu só cumprimento ele. Она подумала, я же его даже не знаю, я вот только приветствую его и все. Mesmo assim, chegou lá embaixo, ele foi indo, ela falou assim: espere um pouquinho, eu tenho uma coisa para lhe falar. Но тем не менее, она его подозвала и сказала, подойдите, пожалуйста, у меня есть кое-что для вас сказать. E ela falou assim: olha, Deus me falou para falar de Jesus para você, que rapidamente, sei que o senhor está com pressa, mas eu vou cumprir o que o senhor falou. Ó, Jesus tem uma bênção para a sua vida, ele vai voltar. E falou ali durante um minuto e aquele senhor ouviu ela. Он говорит, я знаю, что вы спешите, но я бы хотел вам сказать, что Господь Бог мне сейчас сказал, чтобы я вам рассказал об Иисусе. И я вот повинуюсь, говорю вам, что Иисус, Он тот, который наш Спаситель, Он вернется скоро за нами. И в течение минуты говорил об Иисусе ему. E ela entregou para ele ali convite para ir no culto. И она также дала ему приглашение на служение. Pronto. Comentário, agradeço muito essas palavras e foi embora. Pronto, estou no carro, foi embora também. Aconteceu isso. Он поблагодарил за слова хорошие, сел в машину и уехал, и все. Porém, passou alguns dias, no dia seguinte, ela desceu, ele já não estava mais naquele elevador. И на следующий день она снова утром идет на работу, да, снова едет на лифте, и уже его не встречает, его уже нету. E foi a semana inteira assim. Ela ficou desconfiada se tinha acontecido algo. И целую неделю, каждый день она не видела его, не встречала. Она даже начала переживать, что-то произошло, может, с ним. Aí ela desceu até o porteiro do prédio e perguntou: aquele senhor que sempre descia nesse horário comigo aqui, você viu ele? И тогда она спросила у человека, который у дверей работает, да, такой как предверник в их домах, вот, вы видели вот этого господина, который все время вот здесь выходил, вы знаете, что с ним, где он сейчас? Aí ele falou: a senhora não está sabendo? И он тогда говорит, вы разве не знаете? Aí ele falou assim: tal dia ele foi para o trabalho, na estrada, sofreu acidente e morreu. Он говорит, что именно в тот день, о котором вы говорите, последний раз вы увидели, он сел в машину, поехал на работу и попал в дорожное происшествие и умер в этом ДТП. E esse dia
aí ela lembrou, foi o dia que ela falou do Senhor Jesus para ele. И она vспомнила, что этот день, в котором это произошло, это был именно тот день, когда она его встретила и говорила об Иисусе ему. Então, qual a experiência para quem evangelizou? Итак, какой здесь опыт для того, кто евангелизировал? O Senhor falou com ela e ela obedeceu. Господь говорил к ней, и она была послушна. Se aquele senhor foi salvo, a gente não sabe, mas a nossa missão, a missão dela, ela cumpriu. Спасен ли тот человек или нет, мы не знаем, но миссию, да, или задачу, которая была дана нам, да, и дана сестре, она была выполнена. E nós precisamos cumprir nossa missão, queridos. Evangelizar enquanto estamos no período da graça. Поэтому в этом и наша миссия, дорогие братья и сестры, евангелизировать, пока мы находимся в этом периоде благодати. Amém? Essa é a palavra que o Senhor tinha para nós. Аминь. Это слово, которое Господь желал дать сегодня нам. Amém. Glória a Jesus. Слава Иисусу. Queridos, então, vamos encerrar com a bênção apostólica. Pastor Ricardo. Мы закончим молитвой пасторского благословения. Seja o seu. Terminamos. Senhor, nós te bendizemos, nós te adoramos, porque o propósito do Senhor é de salvação, o propósito do Senhor é edificar a tua igreja em Samarcã, em Kiev, nos demais países também. Te louvamos, Senhor, porque o Senhor tem derramado da tua graça. Господь, мы прославляем Тебя, благодарим Тебя за то, что Твоя цель, Господь, это спасение людей в церквях Самарканда, Киева. Мы благодарим Тебя за Твою благодать, которую Ты изливаешь. Te louvamos pelas experiências, pelo que o Senhor há de fazer nas igrejas. Прославляем Тебя за тот опыт, который Ты даешь церквям, Pelo conhecimento do teu poder, da graça do Senhor a cada dia. за то, что мы познаем каждый день Твою силу и Твою благодать. E porque sabemos que a tua volta, Senhor, está próxima. И знаем, Господь, что Твое пришествие, оно скоро. E muitos ainda serão alcançados com essa tão grande salvação. И многие еще будут достигнуты этим великим спасением. Aceita o nosso louvor, a nossa adoração. Прими нашу хвалу, Господь, и наше поклонение Тебе. Em teu nome dizemos que o amor de Deus, И во имя Твое мы говорим, что любовь Бога, a graça gloriosa do Senhor Jesus Cristo благодать нашего Господа Иисуса Христа e a comunhão, a revelação, a direção do Espírito Santo repouse sobre todos nós, agora e para sempre. Amém. общение, откровение Духа Святого да пребудет со всеми нами, сейчас и во веки. Аминь.